Неизвестный мужчина открытым образом завладел телефонной гарнитурой вот, и флеш-картой и скрылся в сторону центрального рынка. В ходе отработки центрального рынка по горячим следам, по приметам, был задержан гражданин, э, при котором находилась э, телефонная гарнитура, флешка, э, на которого явно указал заявитель, что этот человек совершил э, грабеж в его магазине. Данный человек был направлен в заводский РО для дальнейшего разбирательства. Когда и за что задержан? Вчера за, ну, украл наушники и флешку. Откуда и как? Втб, получается, не в самом магазине, а там как съемный магазин, ну как отдельный магазинчик. В Втб на центральном рынке взял флешку и выбежал с магазина и потом задержан ну, нарядом милиции. Патрульным осталось службы. Планировали пользоваться сами или продать хотели? Продать. Вы уже ранее занимались таким подобным, чем совершали преступления. Ну судимый. За что? 180 под кражи. Почему? Как объясните, может свой поступок этот? Не могу себя оправдать. Дурачок. Я занимаюсь мобильной связью на центральном рынке. Вчера парень зашел в магазин, сначала поинтересовался ценой карты памяти, потом когда я отвернулся схватил ее и побежал. Убегал очень быстро вплоть до середины центрального рынка. На помощь мне, догоняя его, пришли сотрудники патрульно-постовой службы, кем, ну, соответственно, они его и задержали. На вопрос, зачем ты это сделал, был простой ответ. Просто денег не было, просто схватил и побежал не было толком никаких пояснений. По поводу реагирования милиции, что вы можете сказать? Неожиданно. Молодцы, ребята. Большое им спасибо.